Всем привет! Хочу с вами послушать звук природы. Лето уже зашло. Но травка еще зеленая. Еще не успела пожелтеть, сочная. Просто закрыть глаза и слушать. Можно. Давайте с вами попробуем вместе посмотреть на небо. Я сейчас пока не могу и не хочу. Мне очень хорошо. Насекомые, птички, вода рядом, хотите посмотреть, как у меня вокруг сейчас, тогда ближе подвигайтесь, ближе, давайте еще немножечко поближе ко мне, давайте я вам покажу, что я вижу. Смотрите. Вместе с вами увидим, как это тут красиво. Видите, какие просторы. Озеро у нас сочная зеленая трава, каждый листочек по-своему красив и создан природой. А облака какие красивые, посмотрите. Можно просто лежать и любоваться. Я сейчас лежу на животике и наблюдаю вот за этой красотой, за этой всей красотой. Слушаю вот эту музыку природы. В таком месте очень хорошо медитировать, да просто наслаждаться, успокаиваться. Давайте с вами помедитируем вместе. Я сейчас пойду сяду на полянку. Пошли. Закройте глазки. Поляночки зеленой.
большой ветерок обдувает вас. И одновременно солнышко припекает. Очень красиво. Душа поет. Послушайте природу вместе со мной. Там йоги. Но мне это совершенно не нужно. Мне просто достаточно закрыть глаза и просто послушать природу. Вода уже достаточно холодная, чтобы купаться. Но сидя здесь, кажется, что как забежишь в воду, окунешься. Но сегодня уже сентябрь, поэтому купаться очень холодно. Да и ни к чему. Ведь природа нам дает не только воду, но и красивые сочные цвета. Посмотрите, зелень, трава, цветы, ягоды. Какие краски. Небо, облака. Снежные. Уединение с природой. Скажу вам по секрету, что я это место нашла буквально не так. Сегодня встала пораньше и приехала сюда, чтобы побыть одной вместе с вами. Теперь мы около самой-самой воды. Я подошла ближе. И где-то проплывают уточки. А гладь воды, она бесконечна. Надо приехать сюда на целый день. Но нет, наверное, на полдня достаточно. Пока нету народу. Просто лечь и лежать. А еще я очень люблю смотреть и пить чай. С мятой, налив из термоса, сесть.
позу лотоса, как йог, и просто пить чай. По-моему, там где-то приплывают уточки. Давайте посмотрим. Да, они уже проплыли. Там еще плывут, да и парочки, как интересно. Я только сейчас заметила, что уточки плывут парами, как люди. У них свидание, и они тихонько наслаждаются, любуются. Вон, смотрите, вот появились две уточки. Вот они остановились. Или бесничают друг другом. Наверное, поцеловались и поплыли дальше, переговариваясь между собой, играя. Все как у нас. Они, по-моему, полюбили друг дружку. Красавцы. А я за ними наблюдаю. Точно. У них любовь. Далеко. А я подглядела. Опять же вместе с вами. Возвращаемся сюда на пирс. Мечтала с вами побыть наедине на природе. И вот моя мечта сбылась. Я счастлива. А вы? Они же нам не мешают, уточки. Вот еще одна приплыла. Она одна. И мне кажется, это мальчик. Такой дикий. В принципе, все эти уточки дикие. А хочу сказать вам большое спасибо за искренность, за слова поддержки. За любовь. И знаете, что это взаимно. Давайте порешим. Послушаем. Я одел очки, чтобы просто у меня, чтобы не появлялись морщинки от солнышка. Но я всегда снимаю их, потому что люблю, когда моя кожа загорелая, шоколадная. Я так близко сейчас с вами. Мест. Я, оказывается, много-много их даже не видела и не замечала.
С вами тоже, видите, влюблены. Поэтому нас тоже сейчас двое. Такое чувство, что я сейчас лежу с другом. Подруга, это моя подруга. Рассказать все свои секреты, и она поймет и посмеется и поплачет вместе со мной и никогда не будет упрекать, а просто иногда скажет: эх ты, эх ты. Любите жизнь, любите и наслаждайтесь всем, что окружает вас, цените. Цените мелочи, которые составляют что-то большее. Не торопитесь. Конечно, очень хорошо быть и успевать все. Это тоже прекрасно. Но иногда нужно остановиться и просто насладиться тем, что ты уже имеешь. Плывет уточка. Можно я полежу вместе с вами и посмотрю то, что я вижу? Давайте посмотрим. Я вижу вот такие облака. Красивые. Вкусные, я бы сказала. То, что вы слышите, слышу я. Вижу вот такую картинку. Вижу уточку, которая проплывает мимо. Иногда задумываюсь, как счастливые люди, которые живут на природе. Может, они уже и не замечают, а может, и наоборот, наслаждаются каждый день вот таким видом. Ничего не надо. И рядом. Смотрите, что я нашла. Одуванчик. Белый снег.
Не буду его рвать. Просто разбросаю. Пойдемте дальше босиком. Прохладное. Немножко влажное. Но очень-очень приятное. Травка. Идея помочить мои ножки в воде. Ну, я не думаю, что они у меня замерзнут. По травке, раз мы с вами побегали, сейчас мы с вами помоем. Вау, холодная. Вначале холодно, а потом ножки привыкают. И это даже полезно. Закалка. Но если оставишь ножки неподвижны, то, конечно, холодновато. Поэтому лучше шевелить. А я прощаюсь с вами.